Я ж тебе говорил. Приехали. Козел не мог раньше опустить. Ну что теперь? Да пиздец. Вот, смотри. Опа! Есть! Ебать. Вот тебе и ебать. Откуда оно, блядь, летело? Это что не виноват? Знаешь что? Мы еще не выкупаем электричество. Твою маму.
Ну так, блядь.可以拿来接受吗？可以像连张忠谋都这样说了，我觉得今天恐怕会比较所以嘛，所以。Руководитель регионального управления РУСа. За какую 22 330